Всем привет, с вами Илья, и вы находитесь на канале World of Constructors. Новогодние праздники в самом разгаре, так что пришло время показать вам какие-нибудь новогодние самоделки, чтобы поддержать новогоднее настроение и сделать на канале новогоднюю атмосферу. Сегодня я хотел бы показать вам вот такую вот мою работу. Это камин. Сейчас мы его рассмотрим. Собирать я его не буду, потому что он большой и сложный, достаточно много времени бы это заняло, но я расскажу вам основные принципы сборки, и если вы захотите, вы соберете себе подобный или такой же. Теперь давайте начинать. Поехали. Итак, давайте начинать рассматривать. Мы будем смотреть снизу вверх, и будем смотреть и на внешний вид, и на функции. Итак, в самом низу расположена черная коробка, в которой спрятан достаточно простенький механизм, который осуществляет главную функцию этого мини-наборчика, этой самоделки. Выше, выступая на 2 или 3 пина, расположен пол, покрытый зеленым и желтым ковром. Это гладкие тайлы, он собран из гладких тайлов. И здесь сделано возвышение, плавный переход на него вы можете увидеть. Сзади также есть этот желтый ковер. Ну и, собственно, вот такое вот покрытие пола. Но он не весь гладкий, тут есть тайлы с пинами, на которые вы можете разместить подарки. Поскольку это новогодний камин, тут будут подарки на Новый год. Вот такие вот коробки, синяя, белая и красная. И вы их можете комбинировать, поскольку тут вот есть одна синяя коробка с тайлом с пином, и красные и белые без пинов, то есть вы можете ставить их на пины на полу, вы можете менять и ставить на пин на синей коробке, красную или белую. То есть вы можете поставить по желанию вот эти вот коробочки, как вам будет удобно и как вы посчитаете нужным. Давайте я их уберу в сторону пока что, и мы продолжим. Следующий элемент данного камина – это непосредственно каминная решетка. Она собрана из деталей, которые соединены петельками, и благодаря этому гнется в 2 местах. Тут наверху есть детали решеток, то есть она ограждает огонь и ограждает пол от того, чтобы он загорелся, или ковер, в общем, то, что там находится. Ее можно раздвинуть также или чуть-чуть закрыть по вашему желанию. Теперь давайте посмотрим на огонь и на главный механизм этого набора. В общем, этот механизм заключается в том, что при вращении ручки, которая находится сзади, двигается деталь огня. Давайте сейчас рассмотрим этот механизм более подробно. Итак, в чем заключается суть? На ось с пином надета деталь, которая передает движение на еще одну такую же деталь, которая расположена по другой оси. То есть эта деталь крутится так, в такой плоскости, а та деталь, вы можете ее сейчас увидеть, крутится в другой плоскости. Они передают друг на друга движение, и там находится отверстие, в которое вставляется эта ось, и при вращении ручки эта деталь тоже будет вращаться. И она закрепляется на деталь огня. Вот такой вот простенький механизм, но достаточно интересная функция. Сам огонь сделан из множества прозрачных красных деталей. Тут есть и клешня робота, по-моему, эта деталь так называется, и деталь рук минифигурок, и просто деталь огня, и много сырков, тайликов и так далее. В общем, мне кажется, что это выглядит достаточно реалистично. Давайте нижнюю часть соберем. И будем переходить к верхней части камина, то есть к каминной полке и так далее. Следующий элемент, который мы рассмотрим, это каминная полка. Но перед этим давайте еще посмотрим на украшение, которое находится под ней. Итак, здесь сделана обычная ось. На концах закреплены детали ручек световых мечей Звездных войн, только коричневые. Такие попадаются очень часто. Ну и они закреплены, в свою очередь, на клипсах. И на этой вот, скажем так, палке вот такой вот закреплены фонарики, которые являются гирляндой, они украшают этот камин. Просто так он смотрится достаточно невзрачно, а с этими деталями он выглядит красиво. Тут есть зеленая, желтая и оранжевая детальки, которые выглядят как огоньки и тоже создают новогоднюю атмосферу в этой части комнаты с камином.
Теперь давайте взглянем на саму каминную полку. Здесь есть некоторые интересные детали, на которые мы сейчас взглянем. Сама каминная полка выполнена из дерева. Из деталей, которые коричневого цвета и выглядят как дерево. Подразумевается, что это дерево. И теперь давайте взглянем на то, что лежит на ней. Во-первых, это две фотографии или рисунка раковин. Вот такая вот раковина и вот такая вот закрученная раковина. Во-вторых, это какая-то золотая статуэтка или кубок, что это может быть, уже не знаю. И вот такая вот круглая серебристая статуэтка. Тоже может быть кубок, может быть какая-то награда. Сзади стоит карта на подвижной детальке, которую можно чуть-чуть понаклонять. И еще одна вещица. Я даже не придумал, что это, но оно выглядит достаточно органично и красиво. Теперь давайте взглянем на верх. Итак, тут находится труба, которая выводит дым из комнаты и забирает дым из камина, чтобы комната не задымлялась. По бокам находятся гладкие скошенные детали. Здесь еще есть декоративные ребристые коричневые детали. Сзади находится полуарка колеса, которая применяется в лего-машинках. Сверху находится вот такая вот закрытая деталь, которая закрывает две трубы, которые находятся сзади, и, впрочем, создает более обтекаемую форму. Спереди на ней для декора закреплена деталь сковороды, по-моему. Не знаю, по-моему, это выглядит достаточно красиво. И на самом верху расположены еще две трубы, которые, естественно, сверху будет потолок, и они выводятся уже в основную дымовую трубу дома. Давайте еще взглянем на этот камин сзади. Тут ничего необычного. Просто две есть красные вставки и черный сам камин. Сзади пол и ручка, которая вращает механизм. В общем-то, это все, что я хотел сказать об этой самоделке. Давайте подводить итоги. Надеюсь, что вам понравилась эта самоделка, и вы соберете себе что-нибудь подобное, чтобы создать новогоднюю атмосферу на вашем столе. И, безусловно, улучшить свое мастерство в конструировании самоделок. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Ставьте лайки, если вам понравилась самоделка. Подписывайтесь на канал, не забывайте нажимать на колокольчик. И пишите в комментариях, какие еще самоделки вы хотели бы видеть на моем канале. Я буду рад всем комментариям. Спасибо за просмотр. Всех с наступающим Новым годом. Всем пока.